Гоша сможет. Первая серия, в которой вы узнаете случаи из жизни этого уникального строителя. Гоша сможет. Так, всем привет. Позвонил мне сегодня Гоша, сказал, что его повысят. Вот, пригласил отмечать к себе на объект. Здорово, мужики. Здорово. Чё, где Гоша-то? Гоша, так тут где-то был. Сказал, пошел над собой работать. Над собой работать? Да. Гоша! О, ну чё, где этот оранжевый энерджайзер-то, а? Гоша! Гоша, ты где? Здесь! О, нифига себе! А это что такое-то? Да не мешай только, ладно? Процесс. А, процесс? Да. А ты зачем отверстие-то на жопе сделал? Сам ты бестолочь, отверстие на жопе. Ты где-то? Вентиляционный ход, понял? Что? Чё так рано пришел, а? Я только окукливаться начал. Что ты делать начал? Окукливаюсь. Зачем? Ну как эти там гусеницы в бабочек превращаются, так и я из мастера прораба. Из мастера-прорабы? Ну да. И кто тебе такой способ подсказал? Кто? Ребята профессионалы. Кто? Ребята, это как их надо было достать, чтобы они тебе такой способ В подсказали? смысле достать? Ты знаешь, кем тут помогал? Как? Да вот так! Так, мужики, дело у нас по горло, а времени в обрез. Поэтому не будем размазываться маргарином по батону и работаем четко. А точнее, как всегда. Вань, электрощиток. Все прозвони, скоммутируй и сверься с проектом. Макс, вентиляциончики закончили, продолжай собирать каркас потолка, а данные по детской после обеда. Стас, у тебя спецзадача. Замеряешь все швы. Всем все ясно? За работу. И, наконец, Гоша, у меня для тебя самое ответственное задание. Внизу стоит газель, подними материал, уложи в коридоре. И обойдись без советов великого мастера Пескова. Тебе все ясно? Да. За работу. Я прям вот чувствую, что она даже на плече идеально лежит, понимаешь? Чувствуешь, а? А? Не тянут без меня, не тянут! С вами Гоша Песков, и сегодня я расскажу вам, как контролировать бригаду в процессе постройки квартиры. И пункт первый – проверка. Погнали! Главное в бригаде найти слабое звено. Когда к бригаде подключаюсь я, то она становится уникальной. А ты ноль проверяешь или фазу заземляешь? Ты знаешь, давай внимательно, у меня один раз такая история была. Во как было. Гош, от всей души тебя прошу, иди козе в трещину. О, Ванечка, вот сейчас, знаешь, несколько обидно было. Диспетчер, лифт остановился. Макс, ты что, хочешь меня рухнул, что все? Здесь же нужно усиление ставить через каждые вот эти, понял? Сейчас покажу. Вот сюда, вот усиление делаешь, чтобы она у тебя ходуном не ходила, фиксируешь рукой, когда закручиваешь. На, давай, иди, делай. Мат! Так, ну здесь все понятно. Здесь широкая на широкую. Вот это. Дай сюда, держи. Главное в работе на объекте — это поддерживать темп работы бригады. И даже когда другие обедают, а тебя не пригласили, главное поддерживать темп. Мастер есть, нехер лезть. Вот так нормально. Макс, а вот если бы по моей технологии закончил бы уже. Ну не хочешь, короче, ноу-хау, делай по-старенькому. И запомните, бригада — это сложный механизм, состоящий из множества шестеренок. И если вдруг одна шестеренка начинает барахлить, то может начаться эффект бабочки.
И вот в этот момент главное об этом грамотно намекнуть начальничку. Ой, Женя, ну и мастера у тебя. Хорошо, что я у вас есть. Ты с поставленной задачей справился? Газель разгрузил? Женя, ну когда газель-то разгружать, а? Когда? Они же у тебя все через жопу делают, а? Как котята малые тыкались, пыкались. А я вот помог. Чего? Ага, понятно. Ясно. И это все? Да, но зато я ребятам помог. Значит, прорабом хочешь стать? Ну, конечно, хочу. Ну, тут все просто. Для того, чтобы стать прорабом, необходимо иметь специальное образование и организационные навыки. Ты должен освоить каждую специальность, от подсобника до плиточника. Слушай, а нет ничего попроще, а? Попроще? Да. Для тебя есть вариант. В жизни каждого человека есть шанс стать на ступень выше. И в этот момент главное быть готовым к этому шансу. И я готов к своему шансу! Вот так-то. Благодаря этому способу теперь иду на повышение. Понял? Ну ты красавчик, Гоша, красавчик. Да ладно, ладно, это все фигня. А вот еще случай был.